Всем привет! Сегодня хочу показать вам тест Bench версия 1.0. Это мне пришло с магазина обычного. Это не с eBay, не с AliExpress. Это тестовый стенд для компьютера. Так как у меня оно лежит на картонке, сейчас купил вот этот Cooler Master. И потом посмотрим, как оно будет мне помогать. Сейчас я это все выму. Так, цена его 35 евро. Если я найду точно такой где-нибудь на AliExpress или на eBay, я дам ссылку. Но вообще-то оно должно быть в любой стороне, так как это от Cooler Master, и в любом магазине компьютерном. Так, здесь даются еще всякие болтики, какие-то крепежи пластиковые, наверное, на него кидается, и два металлических, нет, 4 металлических. Окей. Так, вот оно. Покрашено и внутри. Такое шершавое оно. Здесь дырка под блок питания. Есть вентилятор снизу. Так, кнопка включить. Это reset. Это включить-выключить, reset. Такие прикольные. Вот кабеля. Кабеля я потом, наверное, эти куплю специальную сетку для них, такую прикольную. Так, значит, блок питания станет сюда. Сюда жесткие диски DVD. И плата становится наверх. Так, плата, если станет вот так, это сюда, наверное, процессор будет выходить. Но процессор вроде левее. Или она в эту сторону, ладно. Так, легкая она. Краска, могу сказать, что она качественная, такая шершавая. Не думаю, чтобы она царапалась легко. Так, ну, пойду я сейчас это все устанавливать. И посмотрим. Здесь, кстати, еще резиновые ножки есть. Да, ну такое. А, здесь еще есть этот кусок пластика наклеенный. Чтоб скользило, не знаю для чего он. Нафиг он нужен, в принципе. Какое-то оно не очень ровное. Видим, что есть чуть-чуть. Оно вот так вот идет, как бы кривовато. Ага. Одна уже ножка отклеилась. Видите, на чем она? Двухслойная изолента. Или как там она называется. Ну ладно. Здесь криво наклеили. Нет, здесь ровно. Ладно, но если потом отклеится, можно их потом заклеить нормальным клеем. То есть это не проблема. В принципе, 35 евро. Я доволен. Я хотел купить, точнее не купить, я видел в интернете продавались за 100 с чем-то евро, такие 137, по-моему, или 127 евро. Там сзади еще были, чтобы выходили из железа, чтобы укрепить карты графики. Там карты PCI разные, PCI Express. И стенд был побольше, там вентиляторы, всякая такая фигня, но 137 евро или 127 евро это много. Я думал, разберу одну коробку компьютерную, порежу ее, бормашинкой здесь покрашу, там я бы сделаю сам, но потом увидел это за 37 евро, 35 точнее, и думаю, нафиг оно мне надо, куплю готовую и все. В принципе, вентиляторы можно и так кинуть, так что все окей, иду проверять. Итак, начал я сборку. Блок питания установил. Вот мы видим, крепится на 3 болтах. Шнур, наверное, будет заходить сзади через вот это отверстие. Потом здесь скручиваться и заходить сюда. Эти шнуры ушли по бокам. Теперь вот оно сзади. Блок питания не шевелится.
Здесь мы видим отверстие под SSD. У меня SSD сейчас нет, и сюда его устанавливать навряд ли буду. Ну, разве что это, если кому-нибудь буду собирать компьютер, можно сначала собрать здесь. Хотя навряд ли. Я таким буду заниматься, я сразу все в коробку кидаю, у меня всегда все работает. Так, вот здесь отверстие под обычный диск. И сбоку дырки также. Потом DVD-ROM вставляется сюда, на рельсах он как бы. Вот видим металл. Вот сюда. Или сверху тоже, наверное, зайдет. Ну-ка проверим. Блин. Так, сверху он тоже входит, только чуть-чуть трудно, надо отодвигать чуть-чуть. Они как бы прогнуты, вот этот металл боковой. Прогнул я боковой металл и зашло. Ну, сверху оно как-то не так. Так, ну материнка у нас будет стоять Asus P5 Kappa Pro. Да не, кстати, недавно была проблемка. Вот это тот, как сказать, это держание батарейки. Оно плохо контактировало. И когда если мультиметром дотронуться до батарейки сверху, а другим щупом дать заземление, тока не было. Если ты чуть-чуть придавливал, появлялось. И из-за этого BIOS постоянно как выключал блок питания, BIOS стирался. Потом я вот эту вот фиговину пошевелил, контакт был. Потом я ее, как здесь видно, пропаял заново. И вроде сейчас все окей. Но я не проверял еще. Я так просто провел мультиметром, что контакт уже есть. А проверить с блоком питания полностью не проверял. Сейчас и проверим. Так, ладно. Плата будет стоять это. Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. Все установил, прикольно. Все класс. Да. Так, все держится. Продолжаем дальше. Так, вот он. Так, видим, сюда его подсоединить не хватает. Можно взять или удлинитель, или протянуть его вот через эту щель. Так. И вот как мы видим, кабеля хватает и на карту подлиннее, без никакого удлинителя. Так, вставляем сюда. Так, все. Можно, в принципе, и сюда его, наверное, будет лучше, да, чтобы рам тоже не мешать. Передвину. Окей, готово здесь. Вот у нас кабеля как идут. Все окей. Так, дальше у нас что остается?
разное питание жесткого диска и DVD-рома, всякие вентиляторы, всякое такое. Так, ну смотрится, я могу сказать, прикольно. Итак, буду устанавливать я сюда вот такой диск, это с лаптопа. И буду устанавливать его, он как раз маленький. Скорость там нам не надо, нам надо только проверить. И сейчас мы его будем устанавливать. Так, какие болты к нему идут снизу. Так, вот такие, окей. Так, вставим его вот так. Нет, вот так он идет. Окей. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah. Все, он влазит спокойно. Кабель можно, в принципе, его собрать, закрепить сюда. Так же, как и все остальное лишнее. Так, сейчас кинем из SATA. Так, вот он наш SATA. Кидаем его сюда. Теперь это все переворачиваем. И куда он идет? Так, идет он тоже снутри. Снутри и изнутри. Так, и кинем его отсюда, наверное. Вот отсюда. И вот сюда. Все. Окей. Так, все, впихнул я DVD-ROM вверх. Кабель у нас также здесь спокойно проходит. Теперь буду закреплять.